Всем добрый день, друзья, на связи Денис Телегин. Сейчас мы завершили ремонт однокомнатной квартиры. Данный ремонт делался по индивидуальному дизайн-проекту. И относительно этой квартиры я снял около 30 видео. То есть практически каждый этап работы был записан на видео, где мы показывали, какими материалами мы пользуемся и какие технологии применяем. Ну а сейчас я покажу 15-минутный ролик, который вкратце показывает весь этап работы. То есть что у нас было, что мы сделали и что получилось на финале.
В следующих видео, друзья, я обязательно расскажу, сколько стоит данный ремонт и почему он столько стоит. Через несколько дней у нас наступит Новый год. Поэтому я поздравляю вас с наступающим, желаю вам здоровья, желаю всех благ и чтобы в будущем году все ваши мечты осуществились. На этом все, смотрите мои другие ролики и подписывайтесь на мой канал.